жаркое лето. И всем удачи на экзаменах. Я не знаю. Приходите, все поиграем весело. Счастья, здоровья, улыбайтесь чаще. Будьте на позитиве. Лето, солнце, море, пляж. Уважаемые кыргызстанцы, я вас поздравляю с тем, что наступило лето. Я вас всех очень-очень люблю. Вы просто самый лучший народ. Вот, все. Дарите друг другу любовь и радость. Да. Много улыбок в жизни, много счастья. И, конечно, всегда не грустить. Всегда быть веселым. Такие, как мы, да? Да. Привет всем. Здравствуйте, всем хорошего настроения. Хорошего лета и хорошего отдыха. Когда мы находимся здесь, в Кыргызстане, мы не задумываемся о том, что значит для нас наша земля. Как только мы уезжаем куда-то, даже совсем недалеко, переходим границу Кордая, мы понимаем, что Кыргызстан – это наша земля. Отличное настроение, солнечный день и солнечное настроение. Привет своим близким друзьям, кто узнает. Родителям, очень поддерживаю позитивный настрой на жизнь, во всем, несмотря на загрузы, которые могут случаться на работе и в жизни. Позитив – это круто. Всегда быть на позитиве. Да, и не грустить. Счастливого, улыбок, добра, хорошего дня. Самое главное – здоровье. Здоровье, да, конечно. Улыбок почаще. И хорошее настроение. Всем привет! Мой город Бишкек. Это ты свой город. И всем желаю счастья, мира, тепла, благополучия. Жизнь прекрасна. Вы только можете изменить свою жизнь. Как говорится, жизнь это хорошо, а хорошо жить это хорошо. Желаем хорошего дня. Добра и счастья всем. Побольше улыбок, хорошего настроения. Здоровья. А главное – здоровье. Будьте всегда на позитиве. Ага. Как мы. Счастья, здоровья и хорошего настроения всегда. Мира и хорошего настроения. Нам вы подарили хотя бы сегодня да, какую-то улыбку, честно. Да. А то мы с утра на работе сидели какие-то. Минуту считаем. Здоровья, счастья, улыбок, позитива, чтобы как у нас прям все весело было. Все, пока.